Так, ну папке какая-то годнота пришла. Как я давно этого ждал. Долька, давно мы ждали? Давно. Сейчас будет распаковочка. Так, где бы найти? Так. Что ты радуешься больше меня? А? Что это, блин? Одной рукой неудобно. Ну вот он. Новый. Не царапанный. Со всеми работающими замочками. Ну, прям целочка. Ну все. Сейчас мы здесь карпетиком сделаем, чтобы ничего не гремело. И завтра будем ставить. Так, ну вот, как я и говорил, сделал бардачок карпетом самоклеющимся, чтобы ни хрена там не гремело. Вот сейчас ставим и все. Все, бардачок готов. Новенький, чистенький и аккуратненький. Всем пока.